Вот посмотрим, как сломанная дудка. Там, а ну-ка. Сломанная. Но клац и упала, короче, сломалась дудка этой дверью ебаной, да, очень быстро съехала вниз. Ну-ка, как гудит. Пуцк. Ну, в общем, похуже уже гудит. Ну, сломанная, что поделаешь. То есть тягач-то нормальный, но эти ебаные двери, блядь, скатываются как понос быстрые. Буш! Вниз и въебало мне по кабине, сука. Блядь. Вечно какое-то говно придумают.